Здорово, народ, вы на канале Айкер Механик. Приезжает ко мне клиент с просьбой подтвердить диагноз, что ему поставили в другом сервисе. А именно, при заводке на холодную, после ночной стоянки, после долгой стоянки, в двигателе начинает что-то громко стучать, и после где-то полутораминутного прогрева все пропадает. То есть автомобиль работает ровно, без каких-либо замечаний. Человек поехал на СТО, у него двигатель 2.0 TSI. В современных реалиях попадать на какой-то дорогостоящий ремонт не очень бы хотелось. Так вот, он приехал на СТО, ему сказали, что у тебя стук в районе поршня, либо клапана, нужно снимать ГБЦ. В принципе, вердикт понятен, мотор на капиталку. Будешь дальше ездить, получишь разрушение мотора. Человек, естественно, испугался, но решил не верить, потому что на прогретом моторе все у него было прекрасно, давление масла было хорошо, никаких ошибок в двигателе не было, никаких отклонений в работе двигателя тоже не было. Человек приехал ко мне. Итак, как вы поняли, мотор абсолютно такой же, как у меня. Система также Valve Lift установлена на его автомобиле. В первую очередь, естественно, мы подождали. Автомобиль остался у меня в боксе на всю ночь, пока двигатель будет холодный. При заводке автомобиля, естественно, я акцентировал, что звук происходит конкретно с левой стороны. То есть он был отчетливо акцентирован. То есть он не отдавался куда-то в область, скажем так, цилиндров, а именно происходил с левой стороны. Также это не касалось именно, скажем так, клапанов переключения Valve Lift и так далее. Поэтому я сразу же предположил, что к поршневой группе и системе газораспределения, а именно такие как клапана, толкатели и так далее, это отношения никакого не имеет. Стал, естественно, дефектовать, сняв верхнюю крышку ГРМ. Я спросил у человека, после чего появились данные симптомы. Он сказал, что буквально 10 тысяч назад менял цепь ГРМ и менял некоторые запчасти, которые ему порекомендовали в сервисе перед заменой цепи ГРМ. Естественно, что он поменял, кроме цепи? Естественно, это были натяжители, башмаки, станина распредвалов, и посоветовали поменять клапан фазорегуляторов. Кстати, друзья, помните, в одном из своих видео я вам рассказывал про российский бренд моторного масла TLP. Как я говорил, я купил масло этого бренда на Озоне. Модель Ultra Protect вязкостью 5W40. У этого бренда, кстати, есть масла и вязкостью 5W30 и 0W30 по отличной цене за канистру 4 литра. Хочу отметить, что у этого бренда есть моторные масла, которые имеют и малозольные спецификации. Так вот, я лично моторное масло Ultra Protect 5W40 залил в свой автомобиль. Поэтому почему бы не попробовать, тем более я масло меняю часто, каждые 6500 километров. Итак, мой личный отзыв. Пробег 6500 наглядно показал, что конкретно вот это масло довольно неплохо справляется, достаточно термостабильно, больше чем 106 градусов температуру масла я не видел. Какого-то увеличения расхода масла и угара я не заметил. Вот у меня объем масла 6 литров, я купил 2 канистры, и вот видите, чуть меньше 2 литров у меня осталось. То есть на 6500 я подлил где-то 300, может быть 400 грамм масла. Так у меня было на всех маслах. Мотор на этом масле работает нормально, не шумно. Замерял и давление масла на холодную, и при высокой температуре. Все в пределах нормы. И падение какого-то давления и так далее не зафиксировал. Могу ли я рекомендовать этот бренд? Да, могу. Так как я сам его использую. Что, кстати, в плане рекомендаций я делаю очень редко. Кому стало интересно, ссылочки я оставлю в описании на магазин бренда TLP. Хорошее моторное масло, которое производится в России. Вот данные запчасти, которые поменял автолюбитель. Первое, что я обратил внимание, это вот эта вот станина. Якобы производство
Jomany, да, новой ревизии с увеличенной поддержкой распредвала. Но на что я обратил внимание, что вот этот вот шарик и обойма, она как-то очень сильно выпирала, это раз. И при снятии я обратил внимание, что на станине вот такая вот неаккуратная отливка. На что меня сподвигнуло к тому, что данный узел конкретно, он не оригинальный, а именно подделка. Далее я обратил внимание на масляный канал, который сделан в данной опоре. Видите, какой он маленький, неровный. Вот. Сама станина, в принципе, износа какого-то не имеет, что на впускном, что на выпускном распредвале. Здесь я нашел какую-то непонятную окалину. Ну и самое главное, на что я обратил внимание, естественно, вот на этот масляный канал. Вот. И на как-то не очень правильно стоявший вот эту вот обойму с шариком. Вот. А именно вот этот вот компонент очень важен для правильного давления масла на смазывание распредвалов. Далее, на что я обратил внимание, когда я снял, это вот данный клапан фаз ГРМ. Мало того, что непонятным образом его закручивали, да, как-то смяв сами пазы. Во-вторых, ну, давно я не видел такой странности, что якобы вот этот клапан производства Инна, но по правде это вот китайщина, которая продается там за какие-то 500-600 рублей на Алиэкспрессе. То есть, естественно, этот клапан, он работал неправильно и неправильно сбрасывал давление в фазорегуляторе. Это два. Кстати, автовладелец обратил внимание, что у него автомобиль на низких оборотах стал тупить, какой-то с задержкой стартуя. Еще что он отметил, он менял вот этот вот клапан. Не клапан, а электропривод изменения газофаз. Данная вещь тоже оказалась с Алиэкспресса, не оригинальная. Что я порекомендовал ему сделать? Купить нормальные запчасти. Он сказал, что у него есть старые оригинальные. Принес старый оригинальный вот такой клапан. Родной старый оригинальный, который стоял на машине с завода, клапан изменения газофаз. А станину, к сожалению, я порекомендовал у проверенного поставщика купить ему новую. Пусть она даже будет, если, например, старой ревизии, даже если китайского производства, знаю, где продается нормальный, вот, с китайского рынка, но, во всяком случае, не будет просадки по давлению. Ну, а после этого все стуки в моторе прекратились. Двигатель работает тихо, четко, мягко. Никаких ударов, ничего. При тест-драйве автомобиль стал схватывать с самых низов. То есть нет никаких затупов, заминок. Цена вопроса вообще ничего. Никакой капиталки, естественно, мотору не потребовалось. Ну вот и на сегодня все. Диагностируйте правильно свои автомобили. Желаю вам, чтобы вы попадали грамотным диагностом. Всем спасибо. Подписывайтесь, заходите в Telegram, заходите на канал. С вами был Алексей. До новых встреч.